ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। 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 Yesterday we were explaining that a new person coming into Krishna consciousness should first of all take shelter of Srila Prabhupada. Вчера мы объясняли, как новичок, который только что пришел в храм, сначала должен получить прибежище у Шрилы Прабхупады. The first step in devotional service is to take shelter of a spiritual master. Первый шаг в преданном служении – это найти прибежище у духовного учителя. But when we come to Krishna consciousness, we may not have a clear understanding of what is the qualification of a spiritual master. Но в начале нашего духовного пути у нас может не быть достаточного понимания, каковы качества духовного учителя. We cannot accept a person as a spiritual master just because somebody else tells us he's a spiritual master. Мы не должны принимать духовного учителя только потому, что кто-то нам сказал: вот прими духовного учителя. We have to know ourselves how to recognize the qualities of a spiritual teacher. Мы должны узнать сами и понять, как определить качество духовного учителя. Srila Prabhupada often said, just like if you go to purchase gold. Шрила Прабхупада часто приводил пример того, если вы хотите купить золото. If we do not know how to recognize real gold, we may purchase something which is not actually genuine gold. Если вы не знаете, как выглядит золото, то есть вероятность того, что вы купите что-то, что не является истинным золотом. Just like if you go to Hong Kong, on the street of Hong Kong, there are always people saying, dummy watch, want to buy a fake, you know, not a genuine watch, but a watch which looks like an expensive watch. Как, например, в Гонконге на улице очень часто продают часы под швейцарские, можно сказать, то есть которые на самом деле ими не являются. So there's watches like Rolex watch, it's very expensive. Есть очень дорогие марки часов, например, Rolex. And they can make something which looks just like it. И те, которые продают в Гонконге, они прям с точностью выполнены. But it's not the real thing. Но это не настоящие часы. But unless you know how to recognize the real thing, you may purchase the imitation. Но если вы не знаете, как определить подлинник, то вы купите подделку. Srila Prabhupada said, if you want to be cheated, you will find a cheater. Шрила Прабхупада часто говорил, если вы хотите быть обманутыми, найдется обманщик. We have to know how to recognize a spiritual master. Мы должны знать, как определить духовного учителя. And sometimes people, even I've had people who were already initiated, and they ask me, how do I know who's a spiritual master? Я часто слышал вопросы даже уже от инициированных преданных, которые спрашивали, а как определить духовного учителя? They're supposed to know that before they get initiation. Вообще-то ожидается, что человек это должен знать до инициации. So the idea of this seminar is to give all of the devotees an opportunity to understand what is the qualification of a spiritual master. Итак, цель семинара – помочь каждому преданному понять глубоко, каковы качества, квалификации духовного учителя. And then gradually they can be more prepared to select a spiritual master for themselves. И постепенно это поможет преданным подготовиться правильно к выбору духовного учителя. So there are several very important verses in the scriptures which describe the qualification of a spiritual teacher.
Из шастр можно привести несколько очень важных цитат, которые помогают понять качество духовного учителя. And these things are all explained to us. If we read Prabhupada's books, we will get the answers to all of these questions. И если мы читаем книги Шрилы Прабхупады, то это поможет нам найти ответы на все вопросы. But sometimes devotees are a little lazy, and sometimes they're often also very busy, and they don't have time to read the books. Но часто бывает так, что преданные либо ленятся, либо не находят времени, чтобы читать книги Шрилы Прабхупады. We want you to hear carefully. Here's one verse taken from the Nectar of Instruction, which is a book by Rupa Goswami. Поэтому мы должны читать книги с определенным вниманием. Итак, перед вами находится стих, который взят из Нектара наставления. Это книга, написанная Рупой Госвами. Vacho vegam manasakroda vegam, jiva vegam pudarupasta vegam, etan veganyo vishahe tadira, sarvam apimam prithivim. This is the first verse of the Nectar of Instruction. Это самый первый стих Нектара наставлений. Дальше. Уравновешенный человек способен контролировать речь, совладать с требованием ума, умеющий сдерживать гнев. Побуждение языка, желудка, гениталий обладает всеми качествами, необходимыми для того, чтобы принимать учеников по всему. Okay, so here's another. This first verse describes a qualification of somebody that it indicates they can control the senses. Этот первый стих объясняет, что человек может контролировать чувства. So this is an important qualification for somebody who is going to become a teacher. И это очень важная квалификация для того, кто собирается стать учителем. Now, you should, when it says, when it mentions about the actions of anger, so someone may think, oh, you shouldn't get angry. Здесь вот упомянуто как раз умение сдерживать гнев. Кто-то может подумать, что мы вообще не должны гневаться. But it's not that you shouldn't get angry, but it's that we should control the anger. Не то, что мы совсем должны не гневаться, а скорее мы должны контролировать гнев. Just like last night I was saying, sometimes a spiritual master may say to his student, you are a fool. Как вчера я приводил пример, что иногда духовный учитель может сказать ученику, ты глупец. I remember there was one devotee, Gaur Govinda Maharaj, he's a disciple of Srila Prabhupada, and he was an elderly Indian man, and he had many young men disciples. Я вспоминаю историю, которую рассказывал Гаур Говинда с вами Махарадж. Он ученик Шрилы Прабхупады. Он был, и там был индийский, один индус, у него были молодые ученики. So he had a lot of young men there, and sometimes he would smack their face. Они сидели вокруг него, иногда он им давал пощечины. And say, you fool, you stupid. И говорил, ты глупец, ты... So this is not anger. This is anger properly used in the service of Krishna. Это гнев правильно задействованный в сознании Кришны. So like this, everything should be used. The senses should be used in the service of Krishna. Поэтому все должно быть использовано. Чувство должно быть использовано в сознании Кришны, в служении Кришне. It says control the tongue. Doesn't mean you should not talk or you should not eat. Например, контроль языка – это не значит, что мы не должны разговаривать и не должны есть. But you should talk about Krishna, you should eat Krishna prasada. Но мы должны говорить о Кришне и вкушать Кришна прасаду. Like this. Подобным образом. In the same way, it says you should control also the belly, the genitals. But they can also be used for the service of Krishna. И таким же образом можно контролировать желудок и гениталии. Это также может быть использовано в служении Кришне. We have children in the Krishna consciousness movement. У нас есть дети в движении сознания Кришны.
So having children, raising them in Krishna consciousness, that is also devotional service. Рожать детей, давать им сознание Кришны, это также преданное служение. It is not prohibited to have a family. Не запрещается иметь семью. And one can also be a spiritual master and have a family. И человек может быть духовным учителем и иметь семью. It's not that all spiritual masters have to be celibate monks. Это не значит, что все духовные учителя обязательно должны быть монахами, следующими целибатом. Sometimes we have Chaitanya Chandracharan Prabhu. He has a family. Как, например, Чайтанья Чандрачаран Прабху, у него есть семья. So like that. We should understand properly that spiritual master doesn't have to be a single man, he can also have a family. Мы не должны думать, что духовный учитель обязательно должен быть холостяком или одиноким человеком и не иметь семьи. But he has to control the senses. Но он должен контролировать чувства. He has to use the senses in the service of Krishna. Он должен использовать чувства в служении Кришне. Right? So this is one qualification. Это одна квалификация. Here is it. We'll go on. Haribo, Swatantra. Next verse. Tadvigyanartam sagurum eva vigachit samitpanishrutriyam brahmanishtam. Translation. Перевод. Чтобы постичь трансцендентную науку правильно, надлежит смиренно обратиться со сложенными ладонями к подлинному духовному наставнику, который сведущ в ведах и утвердился в абсолютной истине. So two qualifications are mentioned in this verse. Две квалификации упомянуты в этом стихе. One is he has to know something about the Vedic knowledge. Первая квалификация — это человек должен что-то знать из ведического знания. And then the other qualification, this guy, he should be devoted to the absolute truth. И второе, он должен быть предан или утвердиться в абсолютной истине. In other words, he has to again control the senses. Другими словами, опять же, он должен контролировать чувства. He has to have both knowledge and detachment. У него должно присутствовать оба качества: знание и отречение. He should not be attached to material life. Он не должен быть привязан к материальной жизни. But he should be devoted to the absolute truth. Он должен быть предан абсолютной истине. If one is devoted to the absolute truth, one will not be attracted to the material life. Если человек предан абсолютной истине, тогда он не привязан к материальной жизни. So these are two more qualifications of a spiritual teacher. Вот еще две квалификации духовного учителя. Go on. Next. Achara prachar nemar karahai daikaya. Tumi sarva guru tumi jayatera arya. This is Bengali now. We were reading Sanskrit before, now this is a Bengali statement. Этот текст на Бенгали. До этого мы читали тексты на санскрите, этот текст на Бенгали. This verse was spoken by Sanatana Goswami to Haridas Thakur. Этот стих был произнесен Санатаной Госвами по отношению к Харидас Такуру. They were great devotees who were associating with Lord Chaitanya Mahaprabhu in Jagannath Puri. Это был великий преданный, который был спутником Шри Чайтаньи Махапрабху в Джаганнат Пури. So Sanatana Goswami is glorifying Haridas Thakur. И Санатана Госвами прославляет Харидас Такура. You can read the translation. Твое идеальное поведение и проповедь являются примером правильного отношения к святому имени. Ты гуру для всех и самый возвышенный преданный в этом мире. Yeah, he says you perform both duties. Тут говорится, ты выполняешь две обязанности. If you go back to the Bengali, can you go back the way, Swatantra? Назад. And you will see there's two words at first. Go back. Yeah, achar, achara and prachara. А если посмотреть на изначальный текст, здесь используются два слова ачара и прачара. Ачара from acharya, meaning to show the example in behavior. Ачария, так, ачара, так же как ачария, это пример правильным поведением. And prachara means preaching. А прачара означает проповедь. So sometimes you get people who are very well behaved.
They show very, they behave very nicely. They may be very good brahmacharis. They never mix with the women, and they don't eat very much. They're very controlled, but they don't preach. Бывает у человека проявлено какое-то одно качество, например, идеальное поведение. Человек может быть идеальным брамачари, он может не общаться впустую с женщинами, он может не переедать, он может вести себя наилучшим образом, но при этом не проповедовать. And you also get nice householders also, they're very good family people, they take care of their family, they show a nice example of householder life, but they don't preach. Или взять домохозяев, они могут быть очень ответственными домохозяевами, заботиться о своей семье, идеально выполнять свой долг, показывать пример заботы о семье, но при этом не проповедовать. But then you've got other people, they're preaching, but they, in their course of their preaching, they don't always show a nice example. Но другие люди могут при этом очень хорошо проповедовать, активно заниматься проповедью, но не вести себя соответствующим образом. They're talking, they're giving classes, they're preaching, they're encouraging people in devotional service, but they themselves are not showing the right behavior. Они могут давать лекции, они могут так или иначе проповедовать, вдохновлять людей, привлекаться в сознание Кришны, но при этом не показывать пример идеального, хорошего поведения. They may be motivated for wealth. Они могут быть мотивированы богатством. Or they may be motivated to get more followers or to become famous. Или мотивированы желанием славы, большого числа последователей, слушателей. These kind of material desires are against the principles of pure devotion. Эти виды материальных желаний противоречат принципам чистой преданности. So we have you can see there are some people who behave nicely but don't preach, and others preach but don't behave. Итак, люди могут с одной стороны проповедовать, но не вести себя правильно, а с другой могут вести себя идеально, но при этом не заниматься проповедью. But Sanatana Goswami is saying to Haridas that you are the real spiritual teacher because you do both things. You preach and you show the right behavior. Но здесь Санатана Госвами говорит Харидас Такуру, ты совершенный духовный учитель, ибо ты показываешь оба качества одновременно, и проповедь, и идеальное поведение. So in this way, Sanatana Goswami was appreciating that Haridas Thakur was a very advanced devotee. Таким образом, Санатана Госвами оценил Харидас как Такура, как очень возвышенного преданного. When we are thinking of finding a spiritual master, what are you looking for? What kind of person are you looking for? Когда мы хотим выбрать духовного учителя, какую личность мы пытаемся найти? Maybe we're looking for somebody who'll be very nice to us. Может быть, мы ищем какую-то личность, которая будет очень приятен нам. And he will speak nice words to us, appreciating us. Может быть, он будет нам приятные слова говорить, как-то хвалить. What kind of things? What do you think when you think of if you're looking for a spiritual teacher? Then what kind of qualifications are you looking for? Если вы ищете духовного учителя, какие качества вы ищете? Maybe he should be very famous. Может, он должен быть очень известным. He should have a lot of followers. Или у него должно быть больше всего учеников. Or maybe he should be very simple and poor. Или наоборот, он должен быть очень простым и бедным. At one time in England, Prabhupada came in England and the reporters came to talk to him. Однажды Шрила Прабхупада, когда приехал в Англию, один репортер подошел к нему с вопросом. And they were asking Prabhupada, they said to Prabhupada, if these spiritual teachers have big cars and lot of money, does this mean they're all cheaters? И этот репортер спросил, если духовный учитель имеет большой и огромный автомобиль и кучу денег, это значит, что все обман? They were asking Prabhupada because they knew Prabhupada was not rich. They knew his followers were very poor.
And they didn't have much money. Он спросил Прабхупаду, потому что знал, что Прабхупада не очень богат, и его последователи тоже достаточно бедны. But there were some people who were very rich, who had lots of cars and big property. Но он увидел людей, которые были там, и они обладали огромным богатством. Там была роскошная машина, большое достояние. So they asked Prabhupada, "Are these people all cheaters?" А он спросил Прабхупаду, все эти люди, они обманщики? Prabhupada said, the person who rides on the bicycle and who is very poor, he may be a cheater. И Прабхупада ответил, что тот, кто ездит на велосипеде, очень беден, вот он может быть обманщик. And the one who is, has many cars and property, he may be a genuine teacher. А тот, кто имеет много автомобилей и большое богатство, тот может быть духовным учителем. You cannot judge the genuine spiritual teacher by these material things. Вы не сможете понять истинного духовного учителя по каким-то материальным качествам. How will we judge who is a genuine teacher? Как мы можем определить, кто истинный духовный учитель? You have to hear what he is saying. Мы должны слушать то, что он говорит. If you don't hear what he is saying, you will not know if he is a genuine teacher or not. Если вы не слушаете то, о чем он говорит, то вы не сможете понять, истинный ли он духовный учитель. Some teachers will come and say, "I can make you God." А какой-то человек может прийти и сказать, "Я могу сделать вас Богом." Just become my student. Pay some money and I will make you God. Просто стань моим учеником, немного заплати, и я сделаю тебя Богом. So you know this must be some, there's something wrong here. Это ложное. So we have to hear what the teacher is saying to our, in order to understand who is a genuine teacher. Мы должны слушать, что говорит духовный учитель, чтобы понять, истинный ли он. But often, when it comes to our own choice in taking a spiritual teacher, we do not know how to choose properly. Но очень часто, когда мы приходим к пониманию необходимости выбора духовного учителя, мы не знаем, на чем этот выбор основывать. Yeah, you can go on. Go ahead, next one. Квалификация, описанная в этой связи, такова, что надлежит действовать в соответствии с духовными предписаниями и в то же время проповедовать. Тот, кто способен так действовать, является истинным духовным учителем. So, spiritual teacher has to act properly, he has to preach, and he has to also control his senses, proper behavior. Итак, истинный духовный учитель должен проповедовать, должен вести себя наилучшим образом и также должен контролировать чувства. Go ahead. Kiba vipra kiba nyasi sutra keni nai ye krishna tattva veda se guru hoy. This is words spoken by Lord Chaitanya Mahaprabhu. He is talking to a person called Brahmananda Rai. Эти слова были произнесены Господом Шри Чайтаньей Махапрабху в беседе с Рамананда-рая. Now Lord Chaitanya was a brahmana and he became a sannyasi. А Господь Чайтанья был брахманом и после стал саньяси. The brahmanas are the head of the society and the sannyasis are the head of the brahmanas. Брахманы являются главой общества, а саньяси является главой брахманов. So Lord Chaitanya was in the highest social position. То есть в этот момент Господь Чайтанья находился на высшей социальной на высшем социальном положении. But then he met this one person named Ramananda Rai. Но в какой-то момент он встретился с человеком по имени Рамананда Рай. Ramananda Rai was not a sannyasi, he was a grihastha, a married man. Рамананда Рай не был саньяси, он был семейным человеком, грихастхой. And he was not born in a brahmana family. He was born in the lower class, even the sudra, in the laboring section of society. И он не родился в семье брахманов. По своему рождению он был шудрой, то есть принадлежал к рабочему классу людей. So at one point, Lord Chaitanya met with this man, and Lord Chaitanya asked questions to him.
И в какой-то момент Господь Читания встретился с ним и начал задавать ему вопросы. Not surprising, because Lord Chaitanya was a brahmana and a sannyasi. He was much senior to Ramananda Roy in terms of the social position. Это было очень странно, поскольку Господь Читания был брахманом и саньяси, и он занимал по отношению к Рамананда Рою более высокое положение с точки зрения социального устройства общества. But Lord Chaitanya wanted to hear the knowledge of Krishna from Ramananda Roy. Но Господь Читания хотел услышать науку о Кришне от Рамананда Роя. And Lord Chaitanya spoke this verse, encouraging Ramananda Roy that the real qualification to be a spiritual teacher is that you must know the teaching of Krishna. И Господь Читания произнес эти слова, воодушевляя Рамананда Роя говорить о Кришне. Кто бы ни был человек, браман, саньяси или шудра, если он знает науку о Кришне, то должен быть принят как духовный учитель. It does not matter what kind of family or what birth you have taken. И не имеет значения, в какой семье человек родился, какое рождение получил. That is not the qualification of the spiritual teacher. Это не является квалификацией духовного учителя. The qualification is they have to know the teaching of Krishna. Квалификация духовного учителя является способность знать науку о Кришне. Ramananda Roy was a he had very great knowledge of the teachings of Krishna. А Рамананда Рай обладал очень обширными познаниями в науке о Кришне. And Lord Chaitanya was happy to hear him speak all of this knowledge. И Господь Читания был счастлив слышать от него это знание. So sometimes we think that birth, you know, that one has to be educated materially in order to be a spiritual teacher. Иногда нам может казаться, что человек должен быть материально образован, чтобы быть духовным учителем. But that's not a qualification. Но это не квалификация. Sometimes people think spiritual teacher, a guru, he should be Indian, should come from India. Иногда люди даже могут думать, что гуру или духовный учитель должен быть из Индии. If you're not, if your body is not from India, then people will think you can't be a guru. Если ваше тело не рождено в Индии, то люди думают, что этот человек не может быть гуру. And then you've got other people who think you have to come from outside of India to be a guru. If you're from India, you're not qualified. А кто-то наоборот говорит, вы должны приехать не из Индии, чтобы быть гуру. Если вы из Индии, то вы не квалифицированы. So the body is not the qualification. Но тело не является квалификацией. The qualification is we have to know the teachings of Krishna and we have to act properly also. Квалификация является то, насколько мы знаем науку о Кришне и то, насколько мы способны правильно действовать. Go ahead. Шрила Прабхупада explains. Шрила Прабхупада объясняет. Даже не имея квалификации, человек может стать духовным учителем. Как? Существует процесс. Чайтанья Махапрабху сказал «Амара Агьяя» по моему приказанию. Это существенный момент. Нельзя стать духовным учителем по своей прихоти. Это не духовный учитель. Он должен быть назначен вышестоящим представителем. So Lord Chaitanya has instructed that we should learn the teachings of Krishna and then we should teach it to others. И Господь Чайтанья дал приказание, что мы должны научиться науке о Кришне и обучать этому других. Шрила Прабхупада said that is the qualification. И Шрила Прабхупада говорит, вот в этом квалификация. That some superior person has instructed us. Какая-то вышестоящая личность, представитель, должен наставлять нас. Just as Srila Prabhupada was instructed by his spiritual master. Как Шрила Прабхупада получал наставление от своего духовного учителя. His spiritual master told him, you should go and teach this message of Lord Chaitanya. А его духовный учитель сказал ему, ты должен отправляться проповедовать послание Господа Чайтаньи. So Prabhupada got this instruction when he was a young man. А Шрила Прабхупада получил наставление, будучи молодым человеком. But at that time he had a family, he had a wife and children, he could not do the work. Но на тот момент у него была семья, у него были жена и дети, он не мог выполнить эту работу. But he never forgot the instruction. Но он никогда не забывал это наставление. Then later on he took up that order and he went and preached. И позже он, вооружившись этим приказанием, отправился проповедовать.
Go ahead. Тогда он духовный учитель, Амарагьяя. Так же, как в нашем случае. Наш вышестоящий представитель, наш духовный учитель, приказал мне: ты просто постарайся проповедовать этому посланию. Всему, чему научился от меня на английском языке. И мы стали пытаться, вот и все. In the same way, Srila Prabhupada also asked his disciples to preach the message of Krishna consciousness. И таким же точно образом Шрила Прабхупада просил своих учеников проповедовать сознание Кришны. And he asked us also to take up this responsibility as a spiritual teacher. И он также просил нас принять эту ответственность стать духовными учителями. So in order to become a teacher, you have to be a student first. Но для того, чтобы стать духовным учителем, сначала человек должен стать настоящим учеником. The good students go on to become teachers. Хороший ученик имеет возможность стать духовным учителем, хорошим учителем. And the same is true in Krishna consciousness. И то же самое справедливо по отношению к сознанию Кришны. So, now we're going to talk about selecting the guru. Сейчас мы поговорим о выборе гуру. Maybe we can have that skip first. We will see, we have two devotees here who are going to show us how not to select a guru. Сейчас мы покажем вам небольшую мизансценку, как два преданных будут разговаривать о выборе гуру. Right? Саданка, мои поклоны. Хари Кришна. Хари Кришна, как дела? Да, нормально, все хорошо. Вот в последнее время думаю о том, как выбрать духовного учителя. Что-то как-то не получается ничего. Что там выбирать? Сложно, что ли? Да как сказать? Вроде тебе проще простого, но как начинаешь думать. Я вот посмотрел на одного, ничего вроде так, но он... Как-то вот он иногда злится, или как-то вот а он... А что тебе не нравится? А он суровый или наставление дает? Да? А он говорит... Есть нормальный, повеселее. Нет, повеселее, да, но я вот тоже вот приезжал 2 дня назад, и он, да, веселый вроде, но он говорит, распространяйте книги, распространяйте книги. Я вообще терпеть не могу распространять книги. Я боюсь, я его приму, он мне скажет распространяй книги. Ты ему скажи, что ты распространяешь. Нет, я же брать не могу, мне не пойдет. Ну, он веселый, да, и высокий, в принципе. То есть, я люблю высокий, мне очень приятно общаться с тобой. Да. Вот. В этом плане, конечно, он мне нравится, да. Но вот, с другой стороны, не знаю. Но вот как-то вот и третий вот тоже мне нравился приезжать. Поет хорошо. Он очень важный отходит всегда. Да, вот это тоже, ну, приятно просто, когда вот такой духовный учитель идет. Ну, знаешь, я могу посоветовать. Ну, это круто вообще, когда он говорящий духовный учитель. Да? Да, это вообще. Ну не знаю, кого лучше. Ну, которым нужно подольше пранаму читать. А кто это? Я не знаю, но говорят, что такие есть. Подольше пранаму, да, это интересно. Ты всем будешь говорить, что ты уже 13 лет читаешь. Так, вдруг я передумаю потом. Мне другой нужен. Может быть, кого-то найти другого, как бы. Ну давай, может, я со своим поговорю. Ну мне нравится, как он. Очень красиво говорит, конечно. Ой, так хорошо. А это вот ты же в прошлом году приезжал, да? Мне нравится, да. А, да. Ну мне подходит, по крайней мере. Мне тоже, потому что я помню, он в прошлом году приезжал, он так истории шутит немножко так. Ну в этом плане, да, шутки у него. Он особо не ругает, знаешь. Вот, это важно. Потому что я не люблю как-то ругать. Ну, представляешь, позволяет вечером, вот так после лекции, просадку себе. Интересно. Ну все, тогда я подумаю. Тем более, я смотрю, много у него учеников здесь, и как-то это даже здорово. Ну, чем больше, тем лучше. Вот, я тоже так думаю. Ну, спасибо, спасибо. Теперь я хотя бы определился. Спасибо. We don't select our guru. Это так, как мы не должны выбирать гуру. Now we're going to see what is the process of selecting the guru.
А теперь мы посмотрим, каков истинный процесс выбора гуру. Куда? Не знаю. Дальше. Надо вперед. Ага. Поэтому процесс таков, что перед принятием духовного учителя требуется слушать его хотя бы один год. И когда вы становитесь убеждены, что это действительно гуру, который способен научить меня, тогда следует принять его гуру. Не принимайте легковесно. So Srila Prabhupada himself has described here, what is the process of selecting the guru? Srila Prabhupada объясняет здесь учение, понятно, каков процесс выбора гуру. That you have to hear from him for at least a year. Прабхупада говорит, вы должны слушать его наставления хотя бы год. You do not accept whimsically. Не принимайте легковесно. We were hearing some different examples of how we could select our guru in a more whimsical way. Мы слышали только что в Ценке, как человек может принимать гуру просто по собственной прихоти, исходя из каких-то там странных идей. If we accept whimsically, then later on we will regret it. Если мы принимаем по прихоти, то через какое-то время мы его отвергнем. So we have to be very careful. Поэтому нужно быть очень осторожным. You don't want to be cheated. You don't want to make a mistake. И не совершить ошибку в этом. Sometimes people are initiated. They get initiation. Then after they're initiated, they think, "Oh well, I don't think I like this person so much. I think I prefer that other person for my guru." Очень бывает так, что человек даже уже получил инициацию, через некоторое время начинает жаловаться. Ой, что же я сделал? Я на самом деле не имею привязанности к этому человеку. Лучше бы я другого кого-то выбрал. Sometimes we select a person and that person may have spiritual difficulties and then we will be also confused about our Krishna consciousness. И если у человека, допустим, какие-то случаются духовные трудности, мы тут же начинаем приходить в замешательство относительно нашего сознания Кришны. We have to also understand how important it is to be sure that we can follow the principles of Krishna consciousness. И мы должны также быть уверены, как важно следовать всем принципам сознания Кришны. Sometimes people even cheat at the time of taking initiation. Иногда люди даже обманывают в момент принятия посвящения. The spiritual teacher will say, "Are you chanting 16 rounds every day?" Духовный учитель спрашивает кандидата, "Ты читаешь 16 кругов каждый день?" And they say, "Yes, I'm chanting." И он говорит, "Да-да-да, читаю." But they're not chanting. Но не читает, не читает. Can you follow the four principles? Yes, I can follow. Ты следуешь четырем принципам? Ну, конечно, конечно. But then they can't follow. Но не следует он. So they're cheating themselves. Он обманывает самого себя. They're not cheating guru, they're cheating themselves. Он не столько гуру обманывает, сколько самого себя. So we must be careful. We must be sure that we can follow. Поэтому мы должны быть осторожны и уверены в том, что мы можем следовать. So that's why there's a preliminary period before the initiation. Вот почему необходим подготовительный период перед посвящением. Go ahead. Писание рекомендует, чтобы перед тем, как один другого принял, гуру и ученик должны подвергнуть друг друга строгой проверке. Даже обычные предметы домашнего обихода проверяют перед тем, как приобрести. Поэтому лишь несчастный глупец откажется от периода проверки в выборе гуру, лучшего друга всех живых существ. Смысл в том, чтобы не навлечь на себя бедствий, создав ситуацию, когда приходится отвергать духовного учителя. Тот, кто достаточно благоразумен, сможет избежать такой ситуации. Харинам Чинтамани. So just the example was given, just like when we purchase something, we want to make sure we get the proper thing. Тут приводится хороший пример. Даже когда человек что-то покупает, какую-то вещь, он проверяет, насколько она работоспособна. Otherwise, we may later on regret it. А в противном случае мы через некоторое время можем ее выбросить. How careful we have to be. Поэтому мы должны быть очень осторожны. Go ahead. We will see now. These are some statements from ISKCON law book.
Сейчас мы рассмотрим несколько выдержек из законодательства ИСККОН. This is all in relation to selecting the guru and taking initiation. Все они относятся к выбору гуру, принятию посвящения. Это личная ответственность кандидата на посвящение. Правильно выбрать руководство из собственным разумом, определенного преданного в качестве духовного учителя. So every devotee has their own choice. They can choose for themselves who they want for their spiritual teacher. То есть ответственность каждого человека выбирать самостоятельно, кто является твоим духовным учителем. It is not proper to tell people that you should take from this person. He is good for you. Это неправильно, когда кто-то начинает советовать другому: вот прими этого духовного учителя, это твой гуру. Everyone has to decide for themselves by proper use of their intelligence. Каждый должен выбрать сам, как здесь говорится, руководство из собственным разумом. Second part. Следующая выдержка. Кандидаты на инициацию должны получать посвящение от духовного учителя, только развив твердую и зрелую веру в этого преданного и в его способность вернуть кандидата обратно к Богу. We have to develop some kind of relationship with the spiritual teacher. То есть предварительно мы должны развить определенные отношения с духовным учителем. That allows us to cultivate proper faith and confidence in their ability. Это поможет быть уверенным, это поможет нам развить крепкую веру и уверенность в его способности духовного знания. And then next part. Садху, шастры и гуру являются авторитетными ссылками в определении уровня духовного развития преданных. In order to understand who is the spiritual teacher, it's necessary for us to know what are the teachings of sadhus, shastra, and guru. И чтобы выбрать правильным образом, кто является духовным учителем, нужно пользоваться источниками такими как саду, шастры. So we are explaining. We come to Krishna consciousness. First thing we do is take shelter of Srila Prabhupada. Снова следует напомнить, что приходя в сознание Кришны, мы принимаем сразу же прибежище Шрилы Прабхупады. And that should be for at least 6 months. И это прибежище должно быть не менее чем 6 месяцев. And then after that period of taking shelter of Srila Prabhupada, then we can go on to think about taking shelter of a spiritual master with the purpose of taking initiation. Это как минимум. И после прошествия как минимум 6 месяцев мы уже можем задуматься о выборе духовного учителя с целью получения у него посвящения. And then also there will be a waiting period before initiation, at least 6 months minimum or a year. И на этом этапе также должен прийти определенный период, как минимум полгода или год. So in this way you can understand what is the process of becoming an initiated devotee. Так мы можем посмотреть, каков процесс, когда человек становится посвященным преданным инициированным. Получение официального принятия от гуру ИСККОН означает, что преданный успешно завершил процесс утверждения, изложенный в законодательстве ИСККОН. И по мнению конкретных старших преданных, кандидат соответствует стандартному направлению, установленным законодательством ИСККОН. Right. Whoever we decide to, we would like to take as our spiritual teacher, he has to be approved by the ISKCON body, by the governors, the managers of ISKCON. То есть после того, как люди, конкретные старшие преданные сообщили или утвердили кандидата, он может быть принят руководством ISKCON, управлением. We may choose someone, and he may not have the permission from the ISKCON body to accept the disciple. Мы можем выбрать какую-то личность, но у него может не быть разрешения принимать учеников от GBC. So while we can take, we can accept, we have our own choice, we can choose who we like to be the guru, but that person has to be also accepted by the ISKCON managers. То есть у нас может быть возможность выбирать, кто может быть нашим гуру, но при этом тот, кого мы выбрали, он тоже должен быть уполномочен. However, even if someone may be approved by the ISKCON society as a spiritual teacher, and he may be given permission to accept disciples, it doesn't mean he won't have any problems. He can still have some difficulty.
We'll read the next section. Read the next section. Однако такое принятие духовным учителем не следует рассматривать как утверждение степени осознания Бога, равно как и не предназначено для интеллектуальной дискриминации кандидата. So someone maybe you may decide you want this person to be your spiritual teacher. В какой-то момент вы можете решить, что этот человек может быть моим духовным учителем. And then ISKCON may approve him. Okay, yeah, all right, we agree, he can become a guru. И в следующем и этого человека ИСКОН руководство может одобрить и согласиться, чтобы он принимал учеников. But the most important thing is we have to ourselves, we have to decide on ourselves by our own intelligence who is the spiritual master. Но при этом это не гарантирует, что он безгрешен, не упадет. Мы должны сами выбирать, кто вкладывать свою веру в определенную личность. Someone may be accepted as a spiritual teacher in ISKCON. They may be accepted as a spiritual teacher. Кто-то может быть принят как духовный учитель в ISKCON. But it doesn't mean he's a pure devotee. Но это не означает, что он чистый преданный. Это не указывает на его степень осознания Бога. There are different levels of devotees. Поскольку преданные находятся на разных. So it's up to every individual to decide for themselves. Это зависит от индивидуальности человека. Выбор гуру. При выборе духовного учителя надо руководствоваться указаниями шастры. Шрила Джива Госвами не советует следовать в этом вопросе семейным традициям или каким-либо обычаям религиозным или светским. Надо постараться найти истинного духовного учителя, который обладал бы должными качествами и был в состоянии помочь ученику развить подлинно духовное понимание. Вам не требуется знать широкое определение, кто такой гуру. В ведической науке дается указание татвигьянартхам. Если вы хотите знать науку духовной жизни, татвигьянартхам сагурум эвабигачи, мундаку панишат, вы должны обратиться к гуру. И кто такой гуру? Гуру означает верный слуга Бога. Очень просто. Prabhupada is saying, it's not a difficult thing to be the spiritual teacher. Прабхупада говорит, это не очень трудно быть духовным учителем. You don't have to have a lot of knowledge. У вас может не быть очень много знаний. But you need to use what you have. Но вы должны использовать то, что вы обрели уже. And in this way, you could become spiritual teacher. И таким образом вы можете стать духовным учителем. And women can also become guru. Женщины тоже могут стать гуру. It's not only men. Не только мужчины. We have also women gurus. У нас также есть женщины-гуру. But we don't have very many. Но there are not very many women gurus. Но их не очень много. You can all consider you may like to become guru. А вы тоже ожидается, что можете стать гуру? Yeah. It's not only for men. The opportunity is also there for women. Это не только для мужчин, а возможность такая есть и для женщин. And we do have some ladies who are doing this work. И у нас есть несколько женщин, которые выполняют это служение. But not many of them. That's why they haven't come here. Но их не так много. Вот почему они не приезжают сюда. But you can meet them if you go other maybe if you go to India or you go to some place where there's bigger temples, more devotees. Но вы можете увидеть их, если вы поедете в Индию или в очень огромных храмах, где много преданных. So don't think this is only for men. Не думайте, что это только для мужчин. And there were also in the past there were also women gurus. И в прошлом в традиции также были женщины-гуру. In fact, in the past, one lady went on to become the head of all of the gurus. И более того, одна женщина стала головой всех гуру, возглавила всех гуру. So, you know, don't think we're only the opportunity is only for men. Поэтому не думайте, что эта возможность есть только у мужчин. We said it doesn't depend on the body. Мы говорим, что это не зависит от тела.
But anyone, the qualification is they must know the science of Krishna and they must behave properly. Человек должен просто хорошо знать науку о Кришне и правильно себя вести. And they should preach. They should give this knowledge to others. И следует проповедовать, давать это знание другим. Okay. Any questions? Есть вопросы? Хорошо, преданный, не имеющий инициации и не имеющий шикшагуру, имеет ли он право, возможность предлагать божествам на алтарь и пищу, и является ли это пища просада? Well, in your own home, you have a right to do that. Если вы у себя дома имеете в виду, то вы имеете право делать это. We wouldn't let you do it in the temple. Мы не позволяем делать это в храме. At the temple we have a higher standard. Поскольку в храме у нас высокий стандарт. But in your own home you can certainly do it. Но у себя дома, безусловно, вы можете это делать. And certainly it's prasadam. И, конечно же, это прасад. Well, it means they're remembering Krishna because they're chanting. It means they're remembering Krishna. Это означает, что он памятует о Кришне, поскольку он повторяет. That's good. We encourage people to chant. Это хорошо, мы вдохновляем людей повторять. Don't just chant 16 rounds. You can chant more. Можно не только 16 читать, читайте больше. But remember also there's qualities in chanting Hare Krishna. Но помните, что должно быть качество повторения Hare Krishna. There are offenses to be avoided. Есть оскорбления, которых следует избегать. We have to try to chant the name with purity, with love for Krishna. Мы должны стараться читать святое имя Кришны с чистотой, с любовью. And it's not, shouldn't just be mechanical chanting. Воспевание не должно быть механическим. And you should keep chanting, not just one day you chant 16 rounds or one month you chant it, but your whole life you should chant 16 rounds. И мы должны поддерживать этот уровень, не то что мы один там, месяц читаем 16, потом не читаем, мы должны всю жизнь читать, you know, повторять that, мантру. That, then there is real proof, if you do it throughout your life, that is real proof that you have got some real taste, some real feeling for chanting. И если это происходит всю жизнь, то это доказательство того, что вы получили определенный вкус от воспевания. But if you just do it and you try it for a little while, then you stop, I'm too busy now, I don't have time. Но если вы чуть-чуть поповторяли, а на следующий день говорите, я слишком занят сегодня, у меня нет времени, повторяйте. Then that's not very good. Это не очень хорошо. You have to keep chanting. Нужно поддерживать воспевание. Пожалуйста, в отличие от Прабху, женщины, которые, если женщина чувствует, что она может стать гуру, если у нее есть такое Бога призвание, то в отличие от Прабху, какие этапы развития в этом плане у женщин, в отличие от Прабху, после какого возраста она может стать? Okay, first you have to become a disciple.
Сначала такая женщина должна стать учеником, ученицей. You have to become a disciple and you have to serve under a spiritual teacher. Она должна стать ученицей и служить духовным учителем. And you have to do that for many, several years, maybe 10 years at least. И делать это какое-то число лет, может быть, 10 лет или больше. You know, if you have a good, you have good standing, you have, and if you are, one should also be, shouldn't be a young woman, you know, to become a spiritual teacher, it's not an easy thing for anyone to do, and it's very difficult for a young person to do. А стать духовным учителем не такая простая вещь, поэтому, конечно же, это не получится у молодой леди. Нужно, чтобы прошло достаточно времени, пока человек не обретет необходимую квалификацию. So just like we were saying the qualifications tonight, for women it's the same. А как мы сегодня обсудили качество духовного учителя, для женщин они точно такие же. They have to be a little renounced from the material pleasures. Она должна быть отречена, немного отречена от материального наслаждения. They won't want to, you know, they're not so much inclined to dress up in a modern way. Она не должна, допустим, быть привязана к тому, чтобы очень модно одеваться. But they will observe the tradition, they will wear the traditional dress, and they will devote themselves 24 hours a day in Krishna consciousness. Она должна быть привержена традициям вайшнавским и совершать служение 24 часа. Well, when you use the word acharya, do you simply mean spiritual teacher? Когда вы говорите ачарья, вы имеете в виду просто духовного учителя? Ну, слово ачарья. Ну, когда вы ачарья, вы имеете в виду кого? Духовного учителя? I mean spiritual master. I mean spiritual master. Yeah. So, yeah, of course, the other devotees also have to recommend that person. Конечно же, он должен быть признан определенным кругом преданных. That they should also agree that this person is qualified to take up this service. Они должны согласиться, это сообщество вайшнав, чтобы этот человек, этот преданный, выполнял служение духовного учителя. In other words, they have known over years, they have seen this person to be very steady in Krishna consciousness. Они должны подтвердить, что в течение года он был очень строг в сознании, в следовании принципам сознания Кришны. That they regularly give classes and talks on Krishna consciousness. Что он регулярно давал лекции и какие-то беседы о сознании Кришны. They're very steady in their chanting and in their study of the scriptures. Что он очень строг в воспевании и в изучении священных писаний. And they're not materialistically inclined. И у него нет каких-то материальных мотивов. So they, in order to take on the work of the spirit, to become the spiritual teacher, others have to recommend. Поэтому, чтобы человек получил служение духовного учителя, другие должны его рекомендовать. It's not that somebody will just say, I want to be guru. Это не то, что кто-то придет и скажет, я вот хочу быть гуру. And then we'll say, okay, go ahead, you be guru. И ему скажут, да, конечно, иди, бери и становись. No, you have to be recommended. А он должен быть рекомендован, утвержден. Even for initiation, when people want initiation. Даже для посвящения, когда люди хотят посвящения. But sometimes people, the devotees will say, well, this person may be following the principles and chanting, but we don't think they're ready for initiation.
Бывает так, что те, кто дают рекомендацию, говорят, этот человек следует принципам, повторяет мантру, но он не готов к инициации. Somebody may have, although they may be chanting and following the principles, they may have a bad relationship with devotees. И человек вроде бы повторяет мантру, соблюдает принципы, но у него не складывается, у него плохие отношения с преданными. So the devotees may say, you know, we don't want that person to be initiated yet. И тогда преданные говорят, что мы пока не хотим, чтобы этот человек вот прямо сейчас получал инициацию. And they may ask the person to wait and to continue doing service and gradually develop a better relationship with the devotees. И мы поэтому просим таких кандидатов быть терпеливыми, продолжать служение и развивать, потерпеть и развивать, улучшить свои отношения с преданными. Sometimes people are initiated very quickly, and then after they're initiated, then they create a lot of trouble among the devotees. А потому что бывает, что человек получает инициацию очень быстро, и после инициации он становится причиной больших беспокойств среди преданных. So, by having a longer trial period, it allows the devotees to adjust the relationship so that we can better understand the new person. Поэтому долгий испытательный период помогает кандидату, преданному немножко наладить, отрегулировать свои отношения или поведение. Это лучше сказывается на нем самом. So that that person can gradually adjust to being in the devotees, and this way then the relationships become smoother. И такой кандидат должен отрегулировать отношения, сделать их лучше и мягче. Now sometimes this is a problem, and people say, "Well, look, I've been devoted long enough; I should get initiated." Но очень часто бывают некоторые преданные заявляют: "Так, я преданный уже много лет, мне должны дать инициацию." And they may say, "Okay, I'm going somewhere else to get a guru." А если не даете, я приму кого-нибудь другого в качестве гуру. So these are problems. В этом проблема. And even sometimes people are first initiated and they want the second initiation. Иногда бывает, что человек один, что человек получил первую инициацию, и потом он ожидает второй инициации. And the temple president or the guru may say, "No, no, just wait. You don't need second initiation. Not important." Но президент храма или даже сам гуру говорит: "Нет, тебе не так нужна пока вторая инициация." So then the devotee may say, "Then I'm going to some other place to get second initiation." И тогда преданный может сказать: "Я пойду тогда в другом месте, получу вторую инициацию." Somebody else may come along and say, "Oh, you want an initiation? Yeah, I'll give you first and second together." И человек может пойти куда-нибудь, найти там какого-то человека, который скажет: "Да, конечно, тебе первую, вторую сразу дам." And there are people who do this. А ведь есть такие люди, которые так делают. And I think I got first and second initiation. Very quick. Я тебе, они говорят, я тебе дам очень быстро и первую, и вторую. Why should I wait so many years in ISKCON? Чего столько лет ждать в ИСКОНе? So these are problems. We have to be very careful and understand people's situation and try to keep people happy. Поэтому we have to be very careful how people, when people have these problems, we have to try to help them to overcome these situations. Поэтому здесь приходится быть очень осторожным, если люди имеют такие проблемы, приходится помогать им преодолевать. I was saying last night, when devotees are not satisfied, then they go out, they will leave ISKCON. Как я вчера говорил, если преданный не удовлетворен, он начинает, он может покинуть ИСККОН. So we have to make sure all the devotees are satisfied, they're kept happy. Поэтому мы должны быть уверены, что все преданные удовлетворены и счастливы. And sometimes, you know, devotees have to be a little more patient. Но иногда преданному просто необходимо быть чуть более терпеливым. Even we have people. I just had a situation before I came here in another city. There was a lady very qualified for initiation. Как есть ситуация одна с одной леди, которая очень, ну, она достойна посвящения. But
we couldn't initiate her because the other people were not qualified for initiation. Но так вот случилось, что мы не можем ее инициировать, потому что другие люди, кто ответственны за это, не согласны с тем, чтобы она получала инициацию. And these other people had been devotees longer than her. Поскольку эти люди, они гораздо дольше преданные, чем она. But they were not following. They were not following four principles. Но они не следуют четырем принципам. And they said, if she gets initiated, we won't like it. Они говорят, что если она получит инициацию, то мы против этого. But she was following. She was doing everything proper. Но она следует всему и все делает правильным образом. But because of other people, we could not initiate her. Но поскольку там возникают проблемы с другими людьми, мы не инициируем ее. And we had to just ask her, please be humble, just wait. И мы просто просим ее, пожалуйста, будь смиренной и просто подожди. And gradually, after some time, you can be initiated. И постепенно через некоторое время ты получишь инициацию. So everything depends on time and place and circumstance also. Поэтому все, конечно, зависит от времени, места и обстоятельств также. It's not this. Okay, I'm already 6 months and taking shelter of Prabhupada. Это не так, как вот так. Сегодня истекает 6 месяцев, как я принял прибежище у Шрилы Прабхупады. And 6 months I took shelter of my guru. И также истекло 6 месяцев, как я принял гуру. Now I want initiation. Все, сегодня я хочу инициацию, чтобы мне дали инициацию. And if I don't get initiation, then. Если мне не дадут инициацию, тогда я. No, we have to be patient. Нет, у нас должно быть терпение. Александра Павловна, объясните, пожалуйста, насколько я понял, те преданные, которые были в том городе, они не были инициированы сами. You just now told the story about how some devotees don't want to initiate another lady. He asked those devotees not be initiated. Yeah. Они сами не были инициированы. Поэтому, чтобы не смущать их, он не дал посвящение. Поэтому Гуру Махарадж, чтобы не вызвать там зависть и драки, он инициировал ее, пока хотя на всему следует. Сначала такие люди ощущали, что они были инициированы, но не следовали принципам, и поэтому... Махарадж сказал, что они не следовали принципам. Ну, просто такие люди ощущали, что они были инициированы, но не следовали принципам. Я старался не говорить. Я старался дословно говорить. Здравствуйте. Задается вопрос, как вы говорили, что если Вы на одной лекции говорили, что если преданный хочет принять убежище у гуру, то гуру может его не принять. Как гуру определяет, принять или не принять ученика? Спасибо. Well, it will depend on time and place and circumstance. Как раз это и зависит от времени, места и обстоятельств. Just like as sometimes somebody wants Radhana Swami to be the guru. Radhana Swami is a very wonderful, very powerful personality. Как вот, например, Радханат Махарадж, он инициирующий гуру, он очень удивительный, возвышенный, преданный. But Radhana Swami never comes here. Но Радханат Махарадж никогда не приезжает сюда. So it will be. He also has many, many disciples where he is preaching. Но у него множество учеников в тех местах, где он проповедует. He's preaching especially in India, in Mumbai, in Pune. Обычно он проповедует, главным образом он проповедует в Индии, в Мумбаи, в Пуне. And he has a lot of disciples. И там у него огромное количество учеников. Now somebody in Vladivostok says, I want Radhana Swami for my guru. И тут вдруг кто-нибудь во Владивостоке скажет, я хочу, чтобы Радхана Махарадж был моим гуру. But Radhana Swami says, Vladivostok. You know, he said, why I have to be your guru? You know, is there no other people come to Vladivostok? И тогда Радхана Махарадж скажет, Владивосток,
А я туда вообще не приезжаю. Что, нет других людей, кто приезжает туда? So he goes to Moscow. Maybe if you want, you could go to Moscow and see him there. По крайней мере, можно, по крайней мере, нужно будет поехать, переехать в Москву, чтобы видеть его. But there's a lot of people there. A lot of people in Moscow. Много людей в Москве. Many devotees. Много преданных. So not very, it's not very practical for him. Но это не очень практично для него. So like that, another situation. Prabhupada was leaving the body. People wanted initiation. He said, you know, not practical. He's leaving the body. He didn't want to initiate people. Другой пример, когда Прабхупада очень сильно болел, он уже чуть ли не оставлял тело, и он прекращал инициировать, потому что это не вопрос практичности, просто он оставлял тело, не хотел инициировать. Some people also don't take disciples, although they're sannyasis and they're very senior, but they just don't want to take disciples. А кто-то вообще просто, несмотря даже на то, что он саньяси, просто не принимает учеников и все. They don't take any disciples. Он вообще никаких учеников не принимает. Можно еще на примере, если, допустим, они каждый год видятся, ученик и учитель, ученик выбрал учителя, а учитель не хочет выбирать, или по каким он критериям может выбирать? But if situation is when who usually and the disciples see Not usually. Very rare. Обычно нет, это очень-очень редко. Usually, if somebody is taking disciples, they will usually be merciful. Обычно, если человек принимает учеников, он, как правило, очень милостив. Что происходит в момент, когда ученик принимает инициацию? Вот в момент, когда Махарадж передает ему четкий, что конкретно происходит в тот момент? И что и чем грозит гуру падение ученика? What's at the moment? For disciple. For disciple. And when the disciple fallen, what's the problem? What when the disciple fallen? For example, if the further disciple falls. So when the spiritual master gives a beat, that's it. The first initiation. А когда духовный учитель дает четкий, это первая инициация. So from that moment, the spiritual master accepts the karma of the disciple. В этот момент духовный учитель принимает карму ученика. He accepts the sinful reactions he may be carrying. Он принимает греховные реакции на себя. So that's the beginning of their relationship. Это начало взаимоотношений. The formal connection is made. Теперь вот эта вот взаимосвязь установлена. Then if the disciple does not follow the instructions of the spiritual master. И теперь, если ученик не следует наставлениям духовного учителя, then the spiritual master is not responsible. Тогда духовный учитель не несет ответственности. If he gives you some instruction and you don't follow it, если я даю какие-то наставления, и вы им не следуете, then he can't help you. The spiritual master cannot help you. То духовный учитель ничем не может вам помочь. Because you're not following the instructions. Поскольку вы не следуете наставлениям. So the spiritual master is not going to come back and deliver you. Духовный учитель не обязан возвращаться и спасать вас. Because you're not following the instructions. Поскольку вы не следуете наставлениям. So he cannot be held responsible. Поэтому у него нет, то есть он как бы снимает себе ответственность помогать. С него снята ответственность помогать. So that's why we say before you take initiation, make sure you can follow. Поэтому говорится, что перед получением посвящения убедитесь, что вы способны следовать. Просто когда какие-то проблемы с телом, допустим, да, в духовном учителе встречаются, то говорят, что ученики вот с вами виноваты, что Бог
Prabhupada said this, he's when he was very ill, he said this is the reaction of accepting too many unqualified disciples. Когда Шрила Прабхупада сильно болел, он говорил, что таковы мне реакции за принятие слишком большого количества неквалифицированных учеников. That's why we're trying to make sure before initiation people are qualified. Поэтому мы должны убедиться, что перед посвящением кандидаты квалифицированы. Prabhupada was beginning a new society. Прабхупада основывал новое общество. He knew he did not have a lot of time. Он знал, что у него не так много времени. So he had to accept people very quickly. Поэтому ему приходилось принимать людей очень быстро. But nowadays, you know, we've got a bit more time, and we try to be more careful before people are initiated. Но сейчас у нас больше времени, и мы должны быть осторожными в принятии учеников. So that's why we have this period. First of all, you take shelter of Prabhupada, and then the spiritual master. Поэтому существуют вот эти периоды принятия прибежища у Шрилы Прабхупады, затем период выбора духовного учителя. Before initiation, you're supposed to attend this kind of seminar. Перед принятием посвящения предполагается, что вы прошли этот семинар и поняли. Before initiation, there's also a written test. Перед инициацией вы должны пройти определенный тест, экзамен. All of these things are helping us to prepare for properly following all the instructions. Все эти правила помогают нам подготовиться правильным образом к следованию наставлениям. And by the time we're ready for initiation, we've already got rid of all our sinful reactions. When we come for initiation, our sinful reactions are already removed. И в момент инициации все греховные реакции уходят. Because for some time, for a few years, you've been coming to the temple, you've been chanting, you've been reading the books, you've been eating prasadam, so your sin is already destroyed. К моменту посвящения большая часть реакции у вас греховных уходит, поскольку вы несколько лет посещаете храм, едите прасад, занимаетесь служением, которое очищает. Таким образом, изрядная доля грехов уходит. You're not just coming out of Maya to get initiation. Это не то, что вы вышли из Майи и тут же инициацию пришли получать. Oh, yesterday I was really in Maya, but today I'm getting initiation. Вчера еще я был в полной Майе, но вот сегодня я пришел получать посвящение. No, you've been practicing. You have to practice Krishna consciousness for a year or more, and you're ready for initiation. Нет, вы должны по крайней мере хотя бы год заниматься служением Кришны, и после этого, может быть, вы будете готовы к инициации. Дорогой Гуру Махарадж, скажите, пожалуйста, существует ли какая-нибудь особая духовная связь между учителем и учеником, которая помогает ему прогрессировать на его духовном пути? И что происходит, когда духовный учитель оставляет тело? Теряется ли связь, если она вообще есть? И что нужно делать ученику? Следует ли принимать нового духовного учителя? В плане дикши. Нет, дикши. Это очень интересно. When the spiritual master leaves the body, you don't take another diksha guru. Когда духовный учитель оставляет тело, вы не должны принимать другого дикша гуру. You only take diksha one time. Вы принимаете дикша гуру только единожды. I was initiated by Prabhupada. Я получил инициацию у Прабхупады. Then Prabhupada left the world. Прабхупада ушел из этого мира. After he leaves the world,
I took shelter of a senior Vaishnava. После того, как он ушел из этого мира, я принял прибежище у старших вайшнавов. And served under a senior Vaishnava. И занимался служением под руководством старших вайшнавов. So you take diksha one time, but after, if your spiritual master leaves the world, you have to have shelter of another person. А вы принимаете дикшу один раз, но если ваш духовный учитель оставляет тело, то вы принимаете прибежище в наставлениях других старших вайшнавов. And he will be your shiksha guru. И они становятся вашими шикша гуру. He will instruct you. Они наставляют вас. And he will help you to keep your faith in your diksha guru. И они помогают вам сохранять веру вашего дикшу гуру. And also direct you to Шрила Прабхупаде. И также ведут вас к Шриле Прабхупаде. So, like that, we need instruction. Нам нужны наставления. From the initiation, a relationship is there with the guru. С момента инициации с гуру устанавливаются отношения. But the most important is to get the instruction. Но самое главное получать наставление. We need to hear. Нам необходимо слушать. So we were explaining how not only do we have diksha guru, but we also have shiksha guru. Поэтому мы объясняли, что нам нужен не только диксха гуру, но и несколько шикша гуру. And we also have to hear Шрилу Прабхупада. И мы также должны слушать Шрилу Прабхупаду. We have to cultivate a relationship, an attachment for Шрилу Прабхупаду. Мы должны развивать нашу привязанность и связь со Шрилой Прабхупадой. By reading his books, читая его книги. By serving in his temple, служа в его храмах. By following his instructions, следуя его наставлениям. All right? Ученик имеет первую инициацию, и духовный учитель оставил тело. Как со второй инициацией будет делать? То есть второй вопрос, если ученик имеет уже вторую инициацию, то есть может ли он стать дальнейшим духовным учителем, а кто его может назначить на служение? First question, first part of question, if the disciple has one initiation and then suddenly his diksha guru left the body, who has a right, how can he get the second initiation? And it's the first one. So you take the second initiation, your guru leaves the body, you have to find somebody else, another guru, to give you the second initiation. Если гуру оставил тело, инициированного преданного один раз, то ему следует найти другого гуру, который даст ему второе посвящение. Conscious society for about 10 years at least. Вы должны заниматься служением в обществе сознания Кришны как минимум 10 лет. And you should not have had any spiritual difficulties. И не должно при этом быть никаких духовных трудностей. You have to be regularly doing service and giving classes. Вы должны регулярно заниматься служением, давать лекции. You have to have shown a good standard of dedication. Показать высокий стандарт преданности. And the other devotees have to recommend you. И другие преданные должны рекомендовать вас. Especially the senior devotees. Особенно старшие вайшнавы. Those who are managing and leading. Кто управляет и осуществляет руководство, является лидером. Я не знаю, почему имел в виду, человек сказал конкретное перевод. Сватанчу. Если инициированный преданный, да, то есть гуру, если преданный инициированный, его гуру дал ему наставление, и он не выполнил эти наставления, теряет ли он связь со своим гуру? No, you don't lose the connection. Он не теряет связь.
But you don't help the relationship. You don't nourish it properly. Но он ему эти наставления не помогают. Он не пользуется ими правильно. Ему эта связь. Ему эти отношения не помогают. The guru gives an instruction, but we disregard it. We don't follow it. Then that's an offense to the spiritual master. Если мы не выполняем наставление, которое нам дал гуру, это оскорбление духовному учителю. That's serious. И это серьезно. We're offending a Vaishnava. Мы оскорбляем Вайшнава. That can destroy our devotion. Это разрушает нашу преданность. So we should have a good reason. You must have a very good reason why you didn't follow the instruction. Поэтому может быть только какое-то серьезное оправдание, то есть какая-то серьезная причина, почему мы не выполнили наставление. Otherwise, you know, you get some reactions for that. Иначе приходят последствия за это. Что означает такое наставление ученику, когда гуру говорит, теперь полностью предайся Кришне? What does mean the instruction which Guru gives to the disciple? Now please surrender to Krishna. If Guru gives to the disciple the instruction, now you fully surrender to Krishna, what does it mean for the disciple? Well, what does surrender mean? Означает предайся мне. Нет, что значит предайся мне? Surrender means accept everything which is favorable for devotional service. Предайся мне означает принимать все, что благоприятно для преданного служения. And reject everything which is not favorable. И отвергать все, что неблагоприятно. Нет, Кришна. Боржу, как говорят. Я не придумываю, это цитата из Бхагавад-гиты. Я говорю, я перевожу смысл. There are six items of surrender. Существует шесть принципов предания. Spiritual master says, now you surrender to Krishna. It means, well, you could ask him, tell me exactly what you want me to do. Если духовный учитель сказал вам, теперь полностью предайся Кришне, можно у него спросить, объясните точно, что вы имеете в виду. Do you want me to come and live in the temple? Вы имеете в виду, чтобы я пошел жить в храм? What do you're asking me to surrender? Tell me more. How? What do you want me to do? Вы просите меня предаться. Скажите мне более понятно, что вы под этим подразумеваете. Spiritual master is there. You have to ask him. Он прямо перед вами. Можете его спросить. Ну, то есть, когда он вам дает наставление, прямо перед вами, тут же можно спросить, чтобы уточнить. Take advantage of the presence of the spiritual master. Воспользуйтесь благоприятной возможностью присутствия духовного учителя и спросите о дальнейшем наставлении. Arjuna is asking Krishna, you're saying this, I don't understand. Tell me again. Арджуна говорил Кришне, ты говоришь это, но я тебя не понимаю. Скажи еще раз. So like that, you have to approach the spiritual master. Также и здесь нужно обратиться еще раз к духовному учителю. Okay, Madhyani. Да. И вот, раньше мы вообще не были обучены, как выбирать духовного учителя, ну, 15 назад, да, даже. И мы выбирали как-то так по наитию, у нас было вот как вот сердце подскажет. И тем не менее, со временем все равно убеждаешься в том, что да, выбор гуру был правильно сделан. И мне закрадывается такая мысль, что все-таки в этом процессе Кришна сам участвует, он заботится о каждом, каждой дживе, дает именно ту личность, которая приведет его к Кришне, ну, в духовный мир. Всегда. То есть вопрос, так ли это? Да. Вопрос из разряда, так ли это? So, Anmanjari said that so many years ago, when we are our generation, she meant the generation, so our society, to choose the guru, we not be proper learn how to do it, and sometimes we choose the guru just like in a drama today, whimsical. It's like the heart, our feeling heart, say to us. But during the time, we see that this choosing was proper, right? And I think maybe Krishna personally. Take part in this process of choosing who isn't right.
Я надеюсь, что так. И вообще так получилось. Мы преданные, ну ладно, хорошо, Чандрабану рассказывал так много. Вот мой гуру, он такой строгий, мой такой гуру, там ему на глаза попадешься, вообще можно сквозь землю провалиться. Я такая думаю, да, хороший гуру, я хочу такого гуру. И так и выбрала. Отлично. Different tastes for different people. Сколько людей, столько и вкус. They say in China they say Yanshi Chugao Tu, that the strict teacher will have the good students. Strict teacher will. В Китае говорят Yanshi Chugao Tu, то есть строгий учитель имеет множество последователей. Оказалось, что наоборот, Бхакти Бхагаватам оказался очень добрым. But no, I see that Bhakti Bhagavatam is a really very kind person. Any other questions? Есть еще вопросы? Можно задать? Yeah. Listen from Harsh. You already made two examples of how spiritual master, how guru can ask candidate disciple whether he can become this disciple. For example, do we chant 16 rounds and so do we have all the qualities? And are there any formal qualities of disciple, of potential disciple that allow him to become a disciple for spiritual masters? Я сказал, что вот Нрисимха Махарадж приводил уже примеры, как духовный учитель может спросить потенциального ученика, узнать, готов ли он стать учителем. Например, спросить, читает ли он 16 кругов Махамантры, ну или еще там, обладает ли качествами. Вот. А есть ли вот набор таких формальных признаков, которые обязательно должны выполняться, чтобы стать учеником? So the disciple should have the mood of being the servant. If he has a good service attitude, he likes to serve. That is a very good quality. Одним из главных качеств ученика является желание быть слугой, настроение служения. Это очень хорошее качество. But if they like to control and be in charge, that is not very good. Но если он желает контролировать и быть во главе, то это не очень хорошо. First they should be the servant. Сначала он должен быть слугой. They should be humble. Он должен быть смиренным. That's a very, very good quality for the disciple. Вот это очень хорошее качество для ученика. Lord Chaitanya teaches us, before the spiritual master, the disciple thinks, I am a fool. Господь Чайтанья учит нас, перед своим духовным учителем ученик должен считать себя глупцом. So, like that, we don't try to control or advise or tell the spiritual master what to do. Поэтому перед духовным учителем мы не должны пытаться контролировать его или говорить ему, что делать, или давать советы ему. We should have the mood of being servant. У нас должно быть настроение слуги. Hare Krishna. Дорогие преданные, завтра будет только утренняя лекция по Шримад-Бхагаватам. И следующая лекция будет уже в воскресенье утром, в 7:30, как обычно. То есть в пятницу вечером лекции не будет, и всю субботу лекция. В воскресенье в 7:30, начиная с 7:30, лекции по-прежнему в том же режиме. И приглашаю вас на фестиваль Индии, который состоится на Шамаре. 14.00 14 до 17 Шамара, суббота, фестиваль Индии. Приходите, пожалуйста, будет большая харинама и музыкальные номера. Кто может сделать просад для раздачи, приезжайте. Просад. Все, что я могу сказать, что я не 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 мог
Чтобы все было хорошо.
Три раза Харибол с поднятыми руками. Харибол! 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 Кто хочет, подходите за Спасибо большое. Давайте, нормально, давай, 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 дав